Кто день и кто еще не ведал, что этот день решает все, что вся земля в распятии этом спасение обретет свое. Никто. Лишь я знал продолжение. Я знал, что будет через час. Я знал свое предназначение. Я сквозь века смотрел на вас. Я стал вам дверью во спасение. Когда мне было 33, я видел ваше поколение и слышал тихое «прости». Я стал для вас водой и светом, но знал, что приготовлен крест. Я знал, что буду предан. Я знал, другого пути нет. Я знал, что время уже вышло, что смерть над городом повисла, что остаюсь совсем один, что эта часть невыносим. Я слышал крики: «Он предатель! Убей его! Пусть он умрет!» Они не знали, что Создатель их наказание несет. А я молчал. Еще немного, вот занесен мой первый гвоздь. Какая боль! Как крови много свершилось, наконец сбылось. Сухие губы, я прикован, мне не вздохнуть, я над землей приговорен, избит, оплеван ожесточенной толпой. Я в той толпе тебя увидел, ты был среди них, кричал: «Распни!» А я молил Отца: «Прости им!» Я был посланником любви. Я знал, ты взвешил свои годы, которые ты зря прожил, так и не понял, где ты, что ненавидел, что любил. Твои дороги были круты, успех, падение, суета, а ведь хватило бы минуты, что в сердце пригласить меня. В тот день, когда меня распяли, я уже видел твой финал, твои грехи тебя терзали, за них ты смерти ожидал. Я видел слезы, стыд, смущение, я видел горечь и вину, я видел твой конец и тление и понял: я тебя люблю. Люблю тебя, пусть ты не понял, а может, не хотел понять. Зачем я все земное горе спешу с собой на крест забрать? Люблю тебя, и только это была причина этого дня. Любовь к тебе мне придавала решительность не отступать, стерпеть и вырвать смерти жало, чтоб тебе не умирать. Я знал, что есть любви победа. Толпа шумела, всюду крик, а я любил, прощал, и это водило дьявола в тупик. В тот день я умер, и свершилось, в тот день я за тебя шел в ад, а небо для людей открылось, ведь грех со мной был распят. С тех пор земля и небо рядом, но пропасть есть длиною в шаг. Тот шаг так прост, шагнуть лишь надо, чтобы со мной быть в небесах. Шаг покаяния, и ты принят, если ты поверил у меня. К тебе простерта Божья милость, я оправдание для тебя. Я слышал ложь, что твои уши искусно сатана вложил. Он в ярости спешит разрушить все то, что я тебе открыл. Я видел все твои боренья, я видел внутренность твою, я видел гордость и сомнения, но все равно тебя люблю. Я жду тебя, иди без страха, ты дорог мне, ведь сколько лет я шел тебе по грудам праха, чтобы донести тебе свой свет. В тот день я этот день привидел, тогда я думал об одном: пусть я умру, но вы живите для примирения с Творцом. Я все тебе сейчас прощаю. Поверь, я так тебя люблю. Что враг украл, я возвращаю. Я новый шанс тебе даю. Твоих ошибок я не помню. Начни же с чистого листа, что было прежде смыто кровью. Живи отныне без греха. Живи и помни, я с тобою. Я жив, я в третий день воскрес. Дыши же впредь моей любовью, а прошлое дай на крест. Живи и мою святость впитай в себя и будь как я, и жизнь твоя пусть будет в радость для всех вокруг и для тебя. Живи, мы так нужны друг другу, теперь друг другу мы свои. Живи, я простираю руку, прими пожатие любви.
Я был рожден, чтоб ты родился. Я был распят, чтоб ты мог жить. Воскрес я, чтоб ты обрастился и смог, как я, других любить. Иди, как много вижу слез я, иди и путь им покажи. Безбожным, горным поколениям о моей жертве расскажи.